громыхает лифт. Вот наш противовес. Вот веселые башмаки, которые надо полностью снимать, чтобы поменять вкладыши. Я тащусь. Там такое же, внизу такое же. Освещение шахты работает. Меняем. Но эти еще не так пытаются. Вот нижний сильней. Теперь лифт будет тихий. Масочка пока там стекает. На кабине тут желательно тоже их поменять. Они как бы не болтаются, ну, все равно. Потом поменяю. Но я с этими уже наигрался столько, что мне достаточно. Все, поехали потихоньку. Ну, отъехать и кое-где чуть-чуть подмазывать масочком чуть-чуть. Так, чуть-чуть. Лишь бы капнуло. А там маслинки подхватят. Сейчас я еще чуть-чуть их наберу. Вот я уже пропиталась нормально. Вот и надо добавить. Все, можно ехать вверх и собираться. Ну, чуть-чуть еще где-то шаркает, но ничего. Хуже я не сделал. С выбитым V1. Почему он может выбить? Потому что почему-то сгорают предохранители PR1. Такое может, но быть может, потому что пусковой ток трансформатора довольно большой. И из-за этого как бы в момент пуска он сгорает. Но он же почему-то и до этого сгорел. Ну, я же не знаю, может тут свет выключали. Может быть. Может быть. Трясся твоей матерью. Что ты будешь делать? А? Это же резисторы тормоза. Может из-за этого. V1 сначала выбил. А это уже косвенно. Хотя, конечно, вот этот предохранитель. Но я не могу сказать. Я пришел, я их не прозванивал. Может он и был целый. Сейчас горел, когда включал. Но они же 1 амперный у меня. А это тут 3 амперный, он выдержал. Калиброванные проволочки установил. Проволочки на 3 ампера. Включаем. По-моему, одна сгорела, да? Нет, не сгорела. Ну, РКД появилась. Ну-ка, попробуем поехать.
поехали. Ну все, тут я все запаял. Все красиво, предохранители поставил. Все, ездит, все работает.